Всем привет, ребята! Вы на канале Артем Про, и сегодня мы вновь поиграем в игру под названием Extreme Car. Если вам понравится такой ролик, то ставьте лайки, колокольчики. Вы на канале Артем Про, и мы начинаем! Так, давайте продолжать делать трюки. Я никакую тачку себе иметь не буду, просто эта тачка и так очень сильно крутая, мне она нравится. Бэха такая, и что это такое? Все. Погнали! Ладно, погнали. Так, все. А я опять выключил звук. Ну, уже знаете почему. Так, опять себе золото. Ну, мне... Ну, вы видите, сколько у меня здесь монет. Вот видите. Ай! Вы видите, вот. Ну, видите, сколько у меня монет там было. Ладно, погнали. Опять поедем в аэропорт. Уи! Ой-ой. Тут машины явно какие-то дурные. Ну, смотрите, вот эти. Пьет как танк просто. Как танк просто эти машины ведут себя. Яички. Как обычно. Я здесь дрифтую. И смотрите, я в прошлом ролике вам не показал, что тут есть такой баг. Сейчас покажу. Кривенько! Круто. Все. Тут тоже есть дома. Ну, на крыше, правда. Гениально. Да, круто. Почему тут плавил? А, ну да, это же аэропорт. Тут надо паспорт. Так у меня его нету. Что они там проверяют? Что-то другое. Опа! Вот туда вот я хочу. Уф. Опа. Ну, только неровно. Врезался. Но все равно. Ананас, ананас. Это ананас всегда сик. Уи. Крутой трюк был. Дальше я хочу туда. И нет туда, и нет туда. А, вот, смотрите, что я хочу сделать. Я хочу сделать вот это. О! А знаете, что я хочу сделать? Кривинка. Куда ты? Да нет! Да я хочу на тебя! Нет! Я хотел на самолет туда вот. Ну ничего страшного. Не, ну куда самолет улетел вообще? Я хотел на него встать и полететь вместе с ним, да? Не в этот ролик. Вот что я хочу сделать. Опа. Нет, как всегда не получилось. О, самолет! Видите, как самолет? Ой-ой-ой, это так красиво было. Смотрите на мой взят. Все. Починил машину, так называется. Да куда мне? Ой-яй-яй-яй. Разбил тачку. Немного. Так стало. Все нормально. Ну, красиво у меня бэха, да? Не должно иначе. Потягушки на макушке. Ананас, ананас, в ананас, идите. Сейчас просто вот так. И сюда. Так тоже можно, да? Квинка, нет. Нет, сло. Получилось. Ананасик, дащик. Ой. Опа. Ай, какая красивая даю. Какая красивая даю, да? Опа. Опять. Тут у нас воздух какой-то странный. О, все. Все нормально, самый лучший день на свете. Ананасик, да. Асик. А как вам вот это вот ананасик? Трюк. И да нет. Не, погнали в другое место. Дальше. Куда зашел вообще? Ждать самолета. Так. И где самолет мне? А, точно его.
не взлетает пока что. Что-то пока что. Опа, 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 опа. Вот такой вот хеликоптер, как-то было. Как я это сделала. Ананас, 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 идите. А сейчас очень круто. Очень быстрые тачки. Все? Тут юг взять и на парковку красиво. Все. Ладно. Куда? Туда и туда. Туда, куда и туда. Я хочу сюда. Ананас, ананас, ананасик, дасик. Нихера, куда я это сейчас? Чё это такое? О, даже так? Это очень круто. Круто, блин. Все, погнали. Вот туда. Вот, фарусами включить почему-то. Ананасик. И сейчас будет юг, да? Я взлетаю как ракета. Да. Вообще неплохо. Все, потянула ее. Ананасик. Не надо в ананас идти. Все, какая ананасик. Я пошел в ананасик. Ой-ой! Ой! Круто. Ну я просто гонщик. Я очень сильно крутой. Популярный. Видите, сколько мне просмотров по Poppy Playtime? Вы видели, да? Угу. Угу. Настолько я популярный. Ананасик, блин, датчик опять. Паспорт. Ананас, идите. Опа, стенка. Привет. А я тебя пичел. Круто. Все, я выберусь из этого аэропорта, так что все. Я витаю. Ай-яй. Блин. Такое даже бывает. Опа, тебе таксишка, я тебе сломал тебя. Таксишка. Таксишка. Да. Сейчас. Ой, вот это. Блин, а. Все, погнали, все, погнали, все, погнали. Ой, сюда. Все, да, вы все правильно поняли. Я хочу тачку. Не так. Не так. Это вот какую-то тачку. Раскрыть можно. Ананас, ананас. Да, вот давай на эту. Так у меня колеса какие-то смешанные. Ну, ой-ой. Ну, пусть так будет. Мне пофиг. Колеса. Главное, то тачка очень быстрая. Это самое главное. Ой, и главное, то она делает трюки, да. Починил тачку. И на крышу городских домов. Я влетаю. Я хочу кое-то делать. А вот так вот. Плакать. А тут невидимая стена, да? Круто, теперь давай мы... Вот... нет, это полная какая. Угу. Тут невидимая стена. Я хочу делать таюки. Чего ты не сам меня подводишь? На тебе.
Где найти, Ватя? Нигде. Давай отпила яйцо. Угу, очень круто. А чё я так дрифчу? Я что-то не понял. А чё с моей тачкой? Алло! Чё с ней? Чё она постоянно дрифтит? Может, я что-то нажал не то? Не, вот это вот реально уже в машине сиди, как это не нормально, когда инопланетянин. Жопа. Да это полная жопа, я не понимаю. Я не могу сдвинуться с места. Что это такое? Я походу понял, в чем дело. Я походу все понял. Опа. Я вот эти вот штуки выключал. Смотрите, вот. Ну, вот, видите, вот. Вот эти вот. Желтое это значит, что я дрифчу всегда. А вот это я не дрифчу. Да? Все правильно, я понял. Так что закрытай. Сейчас на аэропорт, значит, залетим и все, и будет крутая жизнь. Да. Но там птички поют сегодня, отличная погода. Я каждый день бы ходил на такую, да? Каждый день бы. Блин. Хотя, не, нормальная погода. Предлагаю вам слушать «Сладкая жизнь» ремикс Бас. Крутая песня с басами. Да. Все. Слушайте эту песню каждый день. Все. Наверное, уже можно заканчивать. Нисану понравился такой ролик. А если вам тоже понравился такой ролик, то ставьте лайки, колокольчики. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, колокольчики, высите, конечно. А у нас идет проверка паспорта. Пока!